Мы будем разом учиться размовлять на родной мове. Давайте учиться на чужих помылках. Репертуар своих занадто одностайный. Одностайность, однообразие, бачность, видимость. Часовая разлука корыстная, бо постоянные зносины выкликают бачность одностайности. Помста некоторых подымая так высоко, что становится крыўдна за дрэнную бачность. Любите, шануйте родную мову. Яна дае нам найлепший способ разуметь один одного –